Привет, весна! 1 марта сегодня. 1 марта и метель. Метель. Как у нас говорится, да, есть такая пословица, что в такую погоду хозяин даже собаку на улице не выгонит. Год собаки. Год желтой земляной собаки. Стихия земля. Но не знаю, у кого как. У меня сейчас такой челлендж, задачка со звездочкой. Вот в такую метель мне нужно найти жилье. Квартира, которую я арендовала несколько лет, вот там нужно срочно ее освободить. Вот хозяева поставили точные сроки, что нужно освободить, и я к этому не была готова. И поэтому мне нужно срочно найти жилье, на которое, понятное дело, я не рассчитывала. Я свободный художник, у меня нет средств. И вот спрашивается, что у меня есть. У меня есть вера в добро, вера в людей. Но все мои знакомые, у них свои задачи. Все люди, как бы нормального, скромного достатка, и у них свои задачи. Никто не может, и не должен, да, меня поддерживать. Но поскольку я женщина свободная, я понадеялась, что в этом мире есть добрый мужчина, которому будет приятно. Ой, боже, как метет. Приятно, нормально. Нет, это не нормально. За мной церковь. В общем-то, недавно, после Нового года, я понадеялась, что один человек из благополучной страны, у которого как говорится, есть привилегии, есть гораздо лучшая благоустроенная жизнь, что он будет так добр и поможет мне. Он вроде бы как начал помогать, а потом вылил столько агрессии, столько злости, что я просто верю в то добро, которое нельзя объяснить словами, поведением людей. Просто если добро есть, оно есть. И если у меня есть задача найти жилье даже в метель, то я выхожу и иду искать. И надо принимать и челлендж, и вызов, и надо действовать. И действовать не от злости, а от доброты, от чаши сердца, от любви, от нежности, от уверенности, что все будет хорошо. Так, я иду дальше. Вот такое 1 марта у меня. Просто записываю это видео, чтобы когда-нибудь самой пересмотреть и сказать, такая она жизнь, все нормально, это нужно решать, это все очень жизненно, очень по-настоящему. И люди, если вы знаете, что кому-то среди вас сейчас сложно решать проблемы, какие-то задачи, пожалуйста, помогайте тем, кого вы знаете. Не только перечисляемые, помощь, я тоже перечисляла помощь в благотворительный фонд, но не только в благотворительные фонды, а просто люди нужны людям. Пожалуйста, обращайте внимание на людей и просто помогайте. Просто помогайте. Мы нужны друг другу. Люблю вас
и счастливой весны. Скоро весна.